Всем привет! Видео об электроколонии, я делаю, экспериментирую. экспериментирую. Это не горизонтальный, а вертикальный колончик. И начал его сделать, я в прошлом видео коротком рассказывал, из рамы, но она еще не вкреплена. Это я понял, потому что пока дело делал самый вращающий двигающий, так сказать, механизм. Все выключил, попробовал, что двутавра телепатия. Ну, это все, все добавляется, стол делается. Тут стола ничего на еще. Как я в прошлом видео, по-моему, рассказывал, зима у нас трубы 40 на 40 ножки, швеллер, сотка и двутавра сотка. Ну, как она там считается. Сам колун из рельса. 65-ка, сталь, как на лопатах пишут, рельсова сталь. Ползунок самый с такого сотого шевеллера, такой вареный. С льдом уже смазано, отметено точка верхняя и нижняя уже. Сам движущий механизм из трубы 20 на 20 то есть не 20 на 20, а из э, покрытой э, квадрат труба у нас 25 на 25 и подшипники и втулки ну вал я взял из электродвигателя не знаю какой размер подшипников Вон ну, и осень на редуктор. редуктор у нас один оборот двигателя 40 Ой, э... 40 оборотов двигателя и один оборот на рычах получается электродвигатель шильда погано так сказать значок но двигатель так один и один где-то киловатт движок здесь полторы тысячи оборотов ну можно и поставить тысячник но я думаю всего движка не хватает чтобы колоть дрова надо или троечку ставить тысячник или полтора или два и два ну, если не найдут, то где поставлю. Шкив, ремень один. Ну, в соотношении, тут где-то 80 миллиметров, а тут 220 миллиметров шкив. Даже, наверное, до 300, я точно намерим Короче, и мотор вращается вращая шкивом ремень, ремень вращая здоровый шкив. То есть тут у нас, ну, маленький шкив тут больше, это на тягу. И плюс еще редуктор. Кстати, надо еще масло проверить, есть там ну, Извиняюсь за звук, у нас буря. И самого рази. Будет стол. Я высоту дубки, которые буду представлять ну, дубки, які буду выставлять. Стол сделаю, ус усилю раму и попробуем сделаю колон гострый, ну, я гострый, тупый, но под надо с двух сторон вырезать. Сейчас попробуем ключем И сбоку коробок управления. Ну, управление какое? Центральная э, кнопка включения самого двигателя и пусковая кнопка. Я так решил по электрике сделать. То есть у меня 380 220 стандартности, сетевое напряжение. У меня конденсатор на 60 микрофарад. И автоматический вымыкач и провода разимкнут. Я попозже расскажу, что мы включаем. Не электрики. По электрике. Я, как сказал, электродвум потужный. Потужнейший менять буду. По электрике я решил отключать конденсатор пусковый, так сказать. Потому что если конденсатор подключенный, электродвум запускается. И, короче, двигателю тяжелее э, запускаться, если он присутствует, подключенный У цепь електричну. він не буде швидше грітися електродвигом. Тобто я тут просто поставлю кнопку, нажав, нажав кнопку автоматичний вимикач, мотор гудить, швидко кнопку нажав, запустив, бросив, все, контакти розсоє і все, мотор запустився, і він так не буде грітися, тому що він на себе нагрузку ще бере конденсатор. Ну, тяжелее ему так работать электродвигатели. Ну, такая краткая обзорщик. Всем пока. Заключительное видео будет, как я полностью уже сделаю. Всем пока, до следующего видео.